Это настоящая эпидемия. Ею страдают 90 миллионов американцев. И это не только звук, ассоциирующийся с сердечными приступами. Подумайте, что он делает с обычным браком. Мужья и жены храпящих теряют в среднем час сна каждую ночь. Из-за храпа четверть семейных пар предпочитают спать отдельно. Наука ищет способы спасения от этого ужаса, но современные методы лечения не подходят для большинства людей. Некоторым остается только идти на крайние меры. Это Дов. Он разрешил медсестрам рисовать на своем лице, мазать какой-то гадостью и крепить электроды. Но даже это не помогло. Тебе удобно, Дов? Как можно спать с электродами на носу? Существуют разные виды храпа. Можно храпеть через нос, а можно задней стенкой горла. Обычно храп связан с нарушениями дыхания. Сам храп наносит урон дыхательной системе, создавая порочный круг. Дов искал способ вылечиться, а его жена не могла заснуть и пробовала все, чтобы вылечить мужа. Дов всегда храпел, и я поставила ему много синяков, пытаясь заставить его повернуться на бок. Чтобы вылечить храп, спасти брак и тело, Дов отказался от современных методов и обратился к мудрости веков. Диджериду. Отлично, повторим еще раз. Почувствуйте разницу. Диджериду. Храп. Диджериду. Храп. Даже жена оказывает ему моральную поддержку. Диджериду изобрели австралийские аборигены. Они играли на них уже 1000 лет, в одиночку, в глуши. Но недавнее исследование университета в Цюрихе выяснило, что игра на диджериду помогает избавиться от храпа. Мы понятия не имеем, как они до этого додумались, но Дов нанял сертифицированного учителя игре на диджериду. Я Тимоти. Я играю на диджериду сам и обучаю других. Диджериду – народный австралийский духовой инструмент. Обычно этот инструмент изготавливали термиты. Они устраивали себе гнездо, а затем его находили аборигены, срезали ветку, полную термитов, и делали из нее музыкальный инструмент, который позже был назван диджериду. Вот он. Посмотрите. Научиться играть на диджериду – то же самое, что научиться играть на волынке. Ты не похож на аборигена, зато похож на австралийца. Я не австралиец, я из Англии. Как? Неужели кто-то, кроме австралийцев, захочет играть на диджериду? Оно спасло меня от храпа. Техника, используемая при игре на диджериду, называется циркулярным дыханием. Она позволяет укрепить мышцы верхней дыхательной системы, открывая пути до воздуха и позволяя лучше дышать. Лечение долгое. Нужны месяцы практики, чтобы научиться играть хорошо и укрепить мышцы.